Я строю дом. В былом все стены в дырах. Причины есть, коль заглянуть назад. Как будто коммунальная квартира, моя душа, впускала всех подряд. Один любил в резиновых галошах вбежать с разбегу на мою постель. Другой пришел непрошен, и вышиб дверь парадную из петель. В моей душе вмещались эгоисты, лжецов и трусов, полон был мой дом. Но я с талантом юного артиста всех принимал за праздничным столом. Ломали мебель и крушили стены в моем дому. Я был тому виной. И даже тех, кому мила измена, я тоже приволок себе домой. Дворовых девок, духом падших тоже вмещал мой дом и почивал гостей. Я становился холоднее и строже, мой дом трещал на несколько частей. Однажды утром я проснулся ярым, прогнал гостей. И посмотрел вокруг, мой дом пылал и мучился пожаром, но ни один не протянул мне рук. В одно мгновение я остался нищим, но я живой, я все еще дышу и строю дом на месте пепелища, но никого в него не приглашу.